Моя девчуля, ты меня нашла сегодня, да? Пошли. Пошли. Моя ты красота. Я обычный дворовый пес, просто вынужден выживать жарким летом и в холода. Запах улицы стал родным. Здесь кормушка, мусорный бак, ведь хозяйки я стал. Так, красоту. Я иду к тебе. Посмотрите в мои глаза. На. Я мечтаю дарить доброту, помурлыкать и руки лизать. Много надо для счастья коту, а на улице боль и подвал, и по ребрам пинки Ой, молодец. Не знаешь ты команд. Пошли. Я же вам так доверял, но растаяла вера, как сон. Сегодня одни рыжики. Новые правда, жирные люди, новые люди, мы доброту никогда не забудем. Нас предавали, мы выживали, чтобы счастливыми стать. Вера, забота, все, что нам нужно, мы же доверие Боже заслужим. В наши глаза лишь сейчас посмотрите и попытайтесь понять. Посмотрите же в наши глаза. Где ты шлял? Мы немного в жизни хотим.